абсолютно два разных тайма. Шищенко сказал, что первый ему понравился, а второй – подавляющее преимущество у Днепра. Как вы увидели этот футбол? Кто понравился среди ребят, которые выходили на поле? Что наоборот не понравилось? Ну, мне тоже первый тайм понравился. Отличный темп, отличный прессинг со стороны противника. Мы пытались выходить, позволили создать несколько моментов противнику со своей же стороны в принципе нормально и сдерживали и контролировали темп мне кажется, очень хорошая игра, динамичная, с моментами, поэтому мы довольны. Понравилось, ну, нужно мне кажется, посмотреть, более детально понять. А если по горячим следам понравилось движение, понравились некоторые вза взаимодействия, которые были, вот нужно, мне кажется, быть более надежным в обороне и не позволять ну, довольно много моментов в первом тайме позволить противнику. Поэтому нужно разобраться, готовиться дальше к играм и работать, работать еще. Ну, образно говоря, нам показалось, что первый тайм вы как бы убаюковали соперника, да? а первые 20 минут во втором, ну, просто накрыли полотенцем и начали бить, ну, соответственно, это и дало результат. Нет, мы не убаюкивали, противник прессинговал нас, мы хотели выходить за счет передачи. Мне кажется, нужно было раньше ребятам самим принимать решение, что высокая линия обороны у противника и э, забрасывать. Это стало получаться уже минутик минуте 20 первого тайма. Э, э, на первые же минуты противник хорошо нас сдерживал. Минут 10 мы вообще центр поля не переходили. Ну, мне кажется, при таком прессинге это абсолютно нормально, то, что э, нам было тяжело.